Ну, сегодня происходит э, одно из, будем говорить так, с одной стороны э, постоянных мероприятий, с другой стороны э, начало месяца, первый день весны э, развод на службу личного состава, который заступает на охрану публичного порядка в Приморском районе нашего города. Сколько человек заступает? Значит, заступает на два, будем говорить, под отдела. Это территория Портофранковского э, отделения полиции и базового Приморского отдела, 100 человек. Как долго они будут подрабатывать? но они будут нести службу каждый день, но сегодня по времени до нуля часов. Ну, инструктаж и непосредственно отправка личного состава на службу включается много этапов. В первую очередь это подготовка личного состава на территории подразделения, то, что они делали непосредственно в части. Здесь наша задача как полиции, как взаимодействующего и организующего их службу органа, это дать им основную оперативную информацию. Основную сводку они, естественно, каждое утро получают. Для анализа сейчас мы им корректируем эту информацию. Если совершались э, преступления, есть ориентировки по э, преступникам, совершившим преступления, по угнанным автомобилям. Э, то есть те, та оперативная информация, которая нужна для нарядов в ходе несения службы, мы эту информацию им, соответственно, даем. Плюс какие-то определенные задачи, которые возникают в ходе несения, в ходе оперативной работы, которые может выполнять служба наружная, то есть люди, которые патрулируют улицы, естественно, тоже эти задачи им доводятся. Здесь находится на построении подразделения национальной гвардии экипаж батальона полиции с боевым в них экипажи, 8 экипажей уже работают в городе с утра. Это смена, которая личный состав, который сейчас заступает на смену здесь в Приморском. Плюс наряды еще будут в ночное время Те машины, которые стоят, вот это личный состав групп быстрого реагирования, которые действуют непосредственно по управляемые дежурным и для оказания помощи нарядам по службы, для доставки задержанных, для реагирования на тяжкие преступления, для Преследование тех же преступников, которые могут двигаться и на транспорте в том числе, ну и естественно для доставки э, нарушителей людей, которые задержаны или доставляются в подразделение полиции. Сейчас такой же примерный инструктаж, только э, единственное, что без представителей средств массовой информации проходит на территории Киевского района. То же самое проводится данное мероприятие по подготовке личного ставки. Чисельність злочинів трохи змін зменшилась, але дуже значна чисельність звернень громадян що стосується порушень громадського порядку в громадських місцях. Тобто там, де ви будете В даний час практика і досвід у вас внесені служби є, що робити, ви знаєте. Особовий склад вже долучався на службу неодноразово. Хочу звернути ще раз увагу. На дотримання заходів особистої безпеки. Понеділок Чернігів, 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 особовий склад наряду Державної служби охорони, затримував грабіжника, який кинув, кинув напрямку особового складу Россиюна. Суми особовий склад наряду Державної поліції охорони затримував грабіжника, банкоматів який також кидав гранати і дуже, будемо так казати, вміло відстрілюватися. Тому звертаю увагу вас на дотримання заходів особистої безпеки. Порядок застосування спеціальних засобів. Це повинно бути тільки в рамках закону. Не забувайте, ваше головне завдання. Зараз особовий склад, зараз це керівники диптаних підрозділів вас проведуть ваш інструктаж біль, більш детальний. Далі будемо працювати. Керевники территориальных предрозрений, приступайте к донсультуру. ...на территории Бартофранковского отдела полиции, Приморского района. Как показывает статистика, уличные грабежи в основном не совершаются лиц, лицами единоличными. Один человек может идти ввести жертву спереди, двое могут идти сзади. Поэтому обращать внимание в особенности на людей которые закрывают свое лицо различными предметами. Это могут быть шапки, люди могут быть замотаны шарфами, капюшонами, для того чтобы потерпевший не мог в последующем опознать его обидчика. либо коробки, либо большие сумки, в которых возможно переносить в том числе э, такие предметы, как аккумуляторная батарея в этом То Потому что туда последнее время очень кражи аккумуляторных батарей с автомобиля. В обязательном порядке необходимо отслеживать и проверять такие кражи. Также необходимо обращать внимание на окно стоящие автомобили, припаркованные возле бордюров, на которых отсутствуют государственные номерные знаки, либо автомобили по внешним признакам автомобиля видно, что данный автомобиль находится на этом месте длительное поле. Парк Преображенский с 8 вечера до 6 утра. Старобазарный сквер. Время совершения грабежей и разбойных нападений, как правило, совпадает с 20 до 6 утра. на службу охорони публічного порядку міста Одеси, повинен, не допустити порушень публічної безпеки, законності, порушень прав внесення служби, під час несної служби, дотримати закладів особистої безпеки, вічливості спілкування з громадянами. Службу виконувати до 24 годин. Чергові сьогодні, згідно розрахунку, черговій сьогодні розвезли особовий склад до місць несення служби. Вільно.